Я в том, что вот вы же книжку Допа, последний большой проект в изоляции. Это было долго, это было почти полтора-два года работы. И для меня очень серьезная работа. Совершенно другого плана отличат это. И она отменялась только, что я действительно думал, как ты говоришь, что вот да, такая жирная черта большая, тем более, что книжка вся с одной линии, внутри Вот все, вот дальше я не знаю что. И у меня ушло много времени, чтобы хорошее украинское слово – гофта. Ты себя понимаешь, прийти в себя. И довольно это тяжело происходит, потому что это же всегда связано с личными... У меня вообще все искусство очень личное, понимаешь, что... И, возможно, если и смотреть на какие-то общественные вещи, то только через личное. Потому что, ну, вот мне было тяжело. И вот один из залов посвящен как раз вот выходу оттуда, понимаешь, А второй зал уже тому, что было после выхода. Понимаешь, вот этот автопортрет, когда там со затылка, как бы, и потом вот эти фикусы, эти другие пейзажи, другое измерение. Я могу сказать откровенно, я не планировал, например, делать красный. Вот они, они случились, понимаешь, это, это не то, что я решил, что я сегодня буду рисовать красный. Я буду все, черный, белый не буду, буду делать цветные. Нет. Во-первых, у меня был период, его мало кто помнит, 90-92 год, я рисовал цветные пастели, они были очень цветные. Они были более цветные, чем эти. Но потом я опять вернулся в черно белый. В основном, там, мне черно белый сейчас очень сильно нравится, никуда оно не делось. Но как-то вот эти работы случились, и ну, как бы есть такие работы, которые ты можешь спрограммировать, а есть такие работы, которые тебя программируют. Вот эти как раз принадлежат к, к тому сорту, который тебя программирует, а дальше ты уже будешь каким-то образом руководить процессом. Мы говорим сейчас о, о, о вещах, которые я еще до конца не переварил. Понимаешь? Потому что я даже эти работы и продавать особо не собираюсь, например, даже если бы на них появились покупатели, потому что они мне нужны еще очень сильно. Я считаю, что мир изменился. За последние 15 лет я считаю, что он изменился глобально. То есть вот весь глобально, и это не метафора, он изменился на всем земном шаре настолько, что он совершенно другой. Мы живем абсолютно в другом времени. И у нас, конечно, как в любом времени, там есть остатки чего-то прошлого, конечно, но мы живем в другом времени. Украина просто постоянно хочет подтянуться до Европы, как бы, и кажется, что вот тут мы, как бы, на самом деле, сама Европа не знает, где она, понимаешь? Как, как не знает, где она Соединенные Штаты Америки, как не знает, где она Россия, как не знает, где она Китай. Никто не знает, где они. Вот сейчас ситуация полная неясности, на мой взгляд, понимаешь? Непонятности. И это не хорошо, не плохо. Это естественный процесс. В этом смысле я хочу посоветовать, к сожалению, не переведенную на русский язык книжку известного очень итальянского автора, но он известен как, автор билетистики, как бы Александр Барикко. Но он написал прекрасную книгу в 2006 году, которая называется «Варвары». И вот сейчас, в 2018 году, вышла его книга, которая называется на английском «The Game» – «Игра». Хотя написано на итальянском. Она называется The Game. И вот варвары я прочитал уже большую половину, как бы я ее купил в Италии. Она переведена на английский, на русский не переведена. Это прекрасная книга как раз о том, о чем ты спрашиваешь. О вот этом глобальном изменении. Понимаешь, и он, и он как бы как художник, художник очень серьезный, причем мы с ним одного года рождения, то есть мне это тоже приятно, что он как бы он, И он себе и позиционирует так, да, говорит, мне 60, говорит. Он очень интересно все это смотрит, я просто и ну как бы настоятельно советовал бы, но тут, к сожалению, нужно либо итальянский, либо английский. Понимаешь, потому что на английском она есть, но специфика языка, я вот очень рад, что я за последние пять лет учил этот язык, потому что специфика итальянского, он, он с огромным юмором и с огромной иронией пишет обо всем. И, и, и порой об очень серьезных вещах. И вот там описано вот все то, о чем как раз ты спросил, об вот этих изменениях, в которых мы фактически, мир, ты говоришь, меняется. Он не меняется, он изменился он и дальше будет меняться, то есть он меняется, конечно, но он уже прошел какой-то период, когда можно сказать, что он изменился. Мы просто этого до конца, может быть, не ощущаем иногда, но чувствовать, я как бы, понимаешь, я всегда говорю, что художник отличается не умением рисовать, а умением чувствовать. Умение рисовать и дано огромному количеству людей, кстати. А вот умение чувствовать, чтобы потом это рисовать, вот это и определяет художник человек или нет.